Ты наконец-то решила мне помочь? То есть надо было освободить место, чтобы ты наконец-то начала мне помогать. Ага, не есть это. Нет, это не то, что мы собираем. Ну вот смотрите, одна тут собралась есть, а другая помощница. Вот лучшая помощница на свете. Кому нужно? What are you doing there? Так, нет, вот это мы не едим. Не едим. Что, ты хочешь посмотреть, что там внутри? Внутри там, видишь, вот эти вот железяки всякие. Угу. А есть мы это не едим. Все, она умастилась здесь, и вот она хвостом, типа, почему мне нельзя есть? Потому что это несъедобно. Any other questions?